В городе Лермонтов сегодня празднуем юбилей моего друга Светланы. Замечательное торжество будет сегодня вечером, и я на нем буду выступать, естественно. И хочу вам сказать, что я поселился в очень красивый номер, замечательный, вот, с потрясающим видом, с видом на море. Вот вы можете убедиться, какая красота за окном. Во всяком случае, горы мы видим. Вот поэтому Минводы – это замечательный курорт. Здесь можно попить минеральной воды, здесь можно позагорать, погулять по парку. И даже где-то, конечно, есть море, просто до него надо доехать. Все, люблю вас всех, обнимаю, увидимся.